Тело гусеницы голое, длину достигает 80 мм. Гусеница зеленая, с желтоватой спинной линией и с желтыми глазками на каждом кольце. Дыхальца желтоватые, с черной каемкой. Рог красный, голова голубовато-серая. Кроме того, гусеница имеет ряд более темных разновидностей. Живет в июле-августе на подмореннике, кипрее, молочае. С наступлением заморозков они начинают поиски места для окукливания. Куколка красно-коричневая, размером 40 мм. Зимует в подстилке.